был председателем общежития мужского, а потом председателем всех и женских, и мужских общежитий. Понимаешь? Ничем особо он не отличался, но мне доверяли. В армии у нас была стартовая группа. 31 человек, 11 офицеров, 20 срочников. Я был, значит, сержантом, и во время войны это должность старшего лейтенанта. Гражданский вот такой вот был, значит, был оператором системы управления. И не было должности старшины, на меня обязали. И когда мы ехали из Забайкалья на Байконур, то я был зам коменданта эшелона. Одним словом, доверяли. Потом в июле месяце я подал заявление в Иркутский университет. Это знаменитый, чтобы вы знали. Он еще Дореволюционный, на юридический. Это командиры узнали. Один из командиров, значит, э, эти, строители офицерскую столовую, но не то, что сдали, а бросили. И меня поручили привезти, значит сдать, чтобы она работала. Я там это, а блин, сутками долбался. Когда разрубил, то мы, с замкомандиром, подполковник Ярошенко, Владимир Иванович СД, мы ездили в Читу, там были капешки, что-то посмотрели, что-то это сделали. Приехал командующий армией, генерал-лейтенант Карри, молодой, высокий похвалил. И тут пришел вызов. Для сдачи Веркус не надо было ехать, а только в Читу. А я проходил элементарно. Во-первых, я военный, а во-вторых, был кандидат в члены партии. Единственный на всю часть, Сережа, да. не было срочников. А меня туда, ну, полуносили. Вот. И тут командир части, у него там с дочкой непорядок, зартачился и не подписал заяву. Но тут еще что помешало. Приезжает маршал, командующий ракетными войсками, выскочила за головы, как его. Что, блин, отправили, значит, это разрешили, значит. А я что планировал? Думаю, поступлю и не отпустили на экзамен. Поступлю в университет, значит, это самое. И переведу, значит, в Киев. А в Киеве был только в университете, в Киевском факультете юридическом. И то, что переведусь, не могу. Лишь бы, чтобы не терять время. Ну, вот так вот. Значит, все. Я сильно, блин. Все, блин, говорю, берите, блин, свое хозяйство. Вот, они да нет, да нет, говорю, я не буду. Значит, все, приказ министра в сентябре вышел, блин. Значит, это самое. Демобилизовать. Так они что сделали? Держали меня до 5 декабря. Я потом уже в первых числах декабря узнал. Они как? Те, кто нарушают дисциплину, уволили, блин, в сентябре. А те, кто значит, могли передать опыт и, так сказать, все остальное молодому пополнению в тот же декабря месяц, вот так вот. Как военные сильно мстительные могут и помочь, и могут, значит, это вот. Не хочу. Ну, это да, если все рассказывать, так это длинно.